Пороги давно ушли в прошлое. Как правильно реализовать переход разных напольных покрытий в один уровень и таким образом, чтобы был равномерный стык, сейчас пошагово тебе расскажу. А ты сохрани, чтобы не потерять. Запомни, укладку начинать необходимо с более толстого материала, а уже потом подгонять материал, который тоньше. В нашем случае мы сначала уложили керамогранит с теплым полом и потом равнителем подливали пол под кварцвинил. Чтобы сделать все качественно, мы должны знать точную толщину кварцвинила, лучше его закупить заранее и не забывайте учитывать толщину подложки, если она будет. Делаем идеальную подрезку таким образом, чтобы шов был равномерный. Дополнительно проходим шкуркой или реноватором, и тогда вы получите идеальный переход и достойный результат.